Дорогие друзья, я хотел бы высказать два слова по поводу позиции нашей фракции и своей личной привлечение иностранцев в правительство. Я думаю, что все знакомы с тем озвученным положением, которое я говорю. Если нас 45 миллионов человек, и мы не верим сами себе, я думаю, что это пагубно для страны. Я думаю, что люди, которые взяли на себя ответственность, как они говорят, что сегодня новую честную власть строить, и не верят сами себе, не могут аккумулировать из самих себя хотя бы одного человека, которому они доверяют, они, я думаю, есть такое украинское выражение «поплюжить страну». Я думаю, что сам Факт того, что кто-то придет и за нас решит наши проблемы, он достаточно печальный и тупиковый. Поэтому я надеюсь, что это будет отменено. Позиция нашей фракции ⁇ это безусловная глупость. Я считаю, что этого делать нельзя. Мы считаем, что этого делать нельзя. Еще я хочу вам сказать, закончив эту тему, от души одну вещь. Я только что получил вот такой ежедневник Народного депутата Украины. Знаете, я никогда раньше не был Народным депутатом. Сейчас первый раз вот здесь расписаны даты и поступления в евро и в долларах. Вот гривних нет на каждый день. Это какое-то безумие. Я не знаю, для чего создавалась Верховная Рада, но вот здесь вот в ежедневнике написано, я, любой может посмотреть, я специально готов вам показать, народному депутату, вместо того, чтобы написать, сколько я законопроектов принял, что я сделал для людей. Мне выдали бумажку, в которой я должен записывать евро и доллары. Вот это, я считаю, позор Верховной Рады. Спасибо. Назад на запитання. У вас є запитання, будь ласка. 1 Один +1, Сергій Швець, Вадим Зінович, я не зрозумів мотивів позиції фракції щодо іноземців. Ви можете ну, ніби аргументувати, не просто сказати голослівно, що у нас не вистачає розуму. Аргументуйте, в чому, чому ви заперечуєте, і конкретно, якщо можна, по персоналях, які вже називалися з іноземців на посади в уряді. Можливо, до них особисто є якісь претензії. Спасибо за вопрос. Я еще раз повторю для тех, кто не понял. Дело в том, что нельзя не доверять или доверять кому-то. Надо просто начинать с того, что ты доверяешь себе. Если ты строишь новую страну и не доверяешь людям, которые пришли строить эту страну, ты ничего построить не можешь. Если ты объявляешь о том, что ты ведешь новую политику, что новые люди приходят в прокуратуру, в СБУ, в очищение, в люстрацию, куда вы там еще хотите людей, да? И в то же время вы боитесь им доверить контроль, это значит, что вы не верите себе и заранее, повторяю, заранее обрекаете все это на неудачу. Был опыт Петра Первого с как говорят, да. Это были технические люди. Я считаю, что очень хорошо, когда приглашают инженеров каких-то, специалистов в каких-то областях. А что касается главных вещей, связанных с обороноспособностью страны, с безопасностью ее, все равно только гражданин Украины должен болеть за это по-настоящему, иначе не может быть. Потому что гражданин другой страны, он должен быть в первую очередь, кем он там будет, англичанином, русским, китайцем, он все-таки должен думать о своей стране. Есть вещи, которые, я считаю, просто не... Существует даже такое понятие допуск государственный. Да? Я считаю, что есть граждане нашей страны, что из 45 миллионов человек есть хотя бы, ну, неуважение считать, что нет хотя бы десятка честных, хороших людей. И тогда я просто не понимаю, зачем я должен дальше вам что-то аргументировать. А если мы считаем, что у нас из 45 миллионов ни одного порядочного человека нет, ну, там уж власть должна такая уйти, которая так считает. Я знаю очень много власти, которые говорят, что народ меня не достоин. Получается, вот так власть сейчас говорит, народ меня не достоин, приглашу других. Я понятно вам объяснил сейчас? Ні, не зовсім Ріш Ріш. Раз задайте вопрос. Ви самі говорили, ну власне представники вашої фракції говорили про те, що уряд має бути професійним, технократичним і іншими словами. А в чому проблема запросити компетентних людей з інших країн? компетентных людей из других стран хорошо приглашать на разработку месторождений, там, где они имеют какие-нибудь опыт, который они имеют украинские специалисты. В области борьбы с коррупцией, как вы говорите, в области борьбы с правоохранительной системой, из 45 миллионов украинцев, повторяю, если вы не верите, что есть хотя бы 10 честных людей, тогда вы не верите в собственную страну, не верите в собственный народ, и вам не место управлять этим народом. Вот все, что я хочу сказать власти. Спасибо.